Ну и все, помчали. Какая тут? Наверное, вот это подойдет. Человек, разгораясь, оживает. Зомби Кингс начинает опасаться. Вот и они оставили серьезную охрану. Сейчас узнаем. Сейчас узнаем. Из головы будет. Из головы должно быть попроще. Хотя куда стрелять? Слышала жнеца. О, жнец это я, кстати, наверняка. Бульк говорит в ответ. Коммуникация у них не на очень хорошем уровне. Так. Подожди. Интересно. Ладно. Да ты сдохни! Ой, молоток есть. Так. Я в эту башку стреляю, а тут типа умирает, правильно? Да, так и есть. Удобно. Так, тут посложнее будет, наверное. Что еще? С этим будет очень тяжело, скорее всего. Можно его с молотка завалить. Ага, можно. И там второй еще подбегает. Нет, это плохой вариант, не нравится. Надо что-нибудь получше. А он мне нужен? А, он мне дробан даст. Это неплохо. О! Случайно. А, можно вот сюда пройти к толчку, и там дальше уже продолжить всех. Угу. Это фуфло не надо мне больше. Ну, еще одна. Лучше, хуже. Половина. Да вроде ничего. Вот еще есть. Слушай, пушек, тьма. Так, не очень. Убейте всю нежить. Всех надо перестрелять. Да, вот с этих начнем двух. Ага, отлично. Эть. Угу. Как он быстро прям понял руку, прям раз и все. То ничего, а тут на. Я хотел поближе подойти. Ладно. В этот раз мы будем хитрее. Не, нихуя мы не будем хитрее, просто попробуем так же. Отъебись. Или вот это. Так, куда мы ходили? Вот сюда. Только не убивай. Ага, все, теперь иди убивай. Убил, блять. Уйди! Коты. Только толпой могут. Так, а мне молоток это вообще не нужен. Ну мне его надо будет убить, этого типа в любом случае. И дробан мне не помешал бы. Так, пизду. У меня выбора другого нет. Все, тогда извини, дружище. Умрешь первым. Можно было молотком кинуть у него. Так. О, патроны подобрал, неплохо. Так, я трачу 2 патрона на этих. Можно, кстати, потом свалить с этажа и подумать дальше. Так, наверное, поступим. А можно тут как-нибудь? Ага, можно.
Можно, да, можно. Только умираешь от этого. Но в целом не запрещено. Так, или подожди. Не, давай с револьверчиком все-таки походим. Мне больше нравится. Что я сделал? Ага. Так. Туда, туда. И все, и до свидания. А, и никто не сагрился. В прошлый раз сагрился вроде кто-то. Ну и расстрелять их просто. Еще вот эти два прибегут, по идее. Ага. Давай, давай, иди, не сиди там. Хорошо. Так, ну все, осталось дел за малым. Ебать. Опасно. Так, сколько тут? Один. Ну, все без дати. Башка в обе стороны смотрит, не? Вроде не. Угу. Так, вы сейчас вверх пойдете, да? Давайте. Кто первый? Угу. Куда смотрят? В эту сторону. Пиздавом. Только не убивайте меня, пожалуйста. Я аккуратненько вас сейчас. А как? Ну-ка уйди. Башку загородил мне. Ну или получится. Блять. Ладно, плюс-минус. В целом норм. Не туда. Еще приехали. Скотина. И всех надо убить. Ебать. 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 Ага, помаши мне тут. Так, кто есть? Эти двое какие-то не очень заинтересованные. Нет, заинтересованные пришли. А, у меня дробан, кстати говоря, есть. Так, давай выстреливаем сейчас все. Поможем. Не туда. Угу. Есть. Неплохо. Блять. Блять. Да давай ты. Давай, давай. О. Уровень зачищен. Возвращайся к машине. Как скажете. А, не моя машина. Машина не твоя, дурак. Возвращаешься. Вот. Эй. А, там никого. Все, поехали. Так, 140 рублей. Скоро на кассу хватит. На 200, кажется, да? Угу. Нахер только она нужна, непонятно. Нельзя метнуть, тем более. Не, ну надо брать. Если есть, надо брать 80. О, она самая дорогая, надо брать. Сейчас тогда подкопим еще чуть-чуть. Платит, конечно, немного. Чак разгрызен, ага. Теперь нам не секрет их местоположения. Наркотики сожги их за преступление. Типа стишок. Красиво. Моя задача уничтожить всех весь прах, но сперва лучше избавиться от нежити. Ладно. Надо так надо. Ой, вампирчик какой-то.
Зомби Кингс. Нужно больше охранников для праха. То вам не поможет. Так приведи своих. Так, что тут есть? Молоточек. А, и все? Это вот... Нет, там дальше что-то еще есть. Так, как ударить, чтобы не выкинуть его? Вот так. О, вот это дела. Это что такое? Что это такое? Да упал, наверное, случайно. Подсказал он прям на краю. Тихо. Прям на краю стоял, конечно. Просто упал, и все. Молотком кинул случайно, но получилось нормально. Так. А, могу, кстати, вас. Вот, с колокольни. Чук. Чук. Все. Так, с вами что делать? Блин, молоток жаль. Тут, наверное, надо заходить. А, я могу вот сюда зайти. Блять, не стал стрелять. Надо было стрелять. Если ты не будешь стрелять, ты так никого не убьешь, дружище. Ну-ка, давай в эту сторону. Ага. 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 А ты меня не видишь? А я тебя вижу. Блять, не... я думал, дробан у меня. Ну, сойдет, ладно. Так. И остались вот эти вот ребятишки. Мне кажется, лучше в дверь входить. Или как мы тут поступим? Давай вот это берем. Тихо. Сука! Как они, блин, жух, жух, жух. Быстро. Так, что ж делать? Дробан медленный, он их обоих не успевает. Ну ничего страшного, сейчас разберемся. Так, ты давай в эту сторону. Блять, не в ту сторону, дурак. Ну ладно. Да это... Бой с тенью. Ой, дурак. Хотя ладно, можешь и сюда упасть, там даже их потом проще будет расстрелять. Угу. А слушай, так и тебя сейчас с молотка? Ну-ка давай. Че я, правда, на тебя патрон трачу? Ага. И тебя туда же. Так, теперь. Давай. Слушай, да, отойдем сейчас сюда. Все, есть идея. Только всем похуй на мою идею. Такая пиздатая идея, но надо остальных предупредить. Хоть хорошо. Тихо ты! Блять. Вы заебали, подруги. Сейчас я до вас доберусь. Не, я попробую через дверь зайти в следующий раз. Ну его нахуй. Ебался дохнуть. Чё ты, блядь, палишь? А, и тебя, кстати, с молотка тоже, да. Так, револьвер. О. О, так попроще, действительно. Отлично. А! Вот это ты мразь. А, так всем плохо. Или нет, или тебе нет. Так. Ты чё-то как-то... Ага. Слушай, ну хорошо получился, я считаю. Эй, тихо. Дурак. Как он прям оживился.
А что, ты от головы далеко не хочешь отходить? Боишься заблудиться? Попаду? А, хули я попаду? Это же головы нет, куда я попаду. Так, и что делать теперь? Может, молотком в него кинуть, попробовать? Как он себя поведет в такой ситуации? Какой дискомфорт этому должно доставить? Блять! Ладно, ладно, сейчас у нас еще есть. Ой-ой-ой-ой. Жнец, блять, жнец. Не докинул молотком. Тихо! Блин. Ой, не так. Ну ладно, ничего страшного. Чем раньше умрем, тем раньше начнем новую. Блять, опять я это делаю. Чуть-чуть терпения, дружище. Чуть-чуть терпения. Во. Аккуратненько. Угу. И тебя. А, и тебя. Чуть не забыл опять про тебя. Все готовы. Так, молоток. Молоток пока не нужен. Или лучше с молотком. Я что-то не помню. Ладно, пока давай так, там разберемся. Хорошо. А, и вот эту мразь, я тебя помню. Блять. Хорошо. Так, тут пушка какая-то была. Вот она. Отлично. Угу. Угу. Так, чего дальше? А, дальше вот сюда, сколько я понимаю. Может, молоток стоило бы на дробан поменять? О, здорово, Серафим. Я тут, смотри, у меня это зомби-апокалипсис. Так, что тут есть? Головам похую, этому тоже. А, вот, мразь палит. Спокойно, тихо. Блять. Как вы заебали меня. Да не то слово. Первый пошел. Второй пошел. Блять, я получается. Получается, я второй. Ничего, рано или поздно, рано или поздно. До свидания. Да тянись ты до него. Хорошо. И ты. Стой, не стреляй. Все, стреляй. Так, дробан или молоток? Не помню. Не помню. Пускай лучше дробан. Так, вы четверо. Только по очереди. По очереди. Тихо. Стой. Есть патроны? Есть. Раз, два. Хорошо. Так, пушка должна быть. Вот она. Отлично. А, и вот ты еще, тварь, я тебя помню. Молотком в тебя кину. Да докину я так вот. Эть! Хорошо. Ой, и вернулся молоток. Отлично. Так, нет, пушка нужна. Все-таки пушка нужна. Чего ты тут высматриваешь? Высматриваешь стоишь. О, давай, кстати, тебя. Остановишься? Ну-ка, ну-ка остановись. Блять, начал ходить куда.
А, ты сейчас, наверное, придешь ко мне сюда, да? Иди, иди. Жаль, молотка. А, нет, не пришел. Тогда сейчас молоток возьмем. Ну чё ты какой нерешительный? Ну, блядь, и стой тут, похуй на тебя, ладно. Давай дверь закроем сейчас с этой стороны, как очень. Вот. Ага. Ты не идешь? Нет, ему похуй. Так, ну и тебя я успеваю. А где безголовый? Башка. Где твое туловище? Не понимаю. Стихай. Здорово. Спасибо. У нас тут в самом разгаре. Ну как в разгаре? Уже все тут. Остатки добираем. Вот она! Ой, она не попала в меня! Неужели? Неужели? Так, все, теперь не обосраться. Здорово, стихай, здорово. Так, можно тут как-либо обосраться? Но я-то найду способ. Тихо, аккуратненько, аккуратненько. Давай вот эту тоже берем на всякий случай. Хотя, да, тут посложнее становится, стихай. Смотри, вот эта мразь меня сейчас спалит. А с другой стороны могу? Блять, нет, не могу. Так, если она меня сейчас спалит, придет вот этот, вот, наверное, тип, а может и не придет. Ну и похуй, делать нечего все равно. Давай, открывай. А, не успела спалить. Так, все, отлично. Теперь живым бы обратно вернуться. Тихо, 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 тихо. Ты чё там, блядь? Ну-ка отошел от тачки, Ты чё там ходишь? Ушел от тачки, я говорю, пиздюк. Все. Поехали. Ну, стихай. Жоп поднял, место потерял. Все, тебя я смотрел на Дискорд не было. Так что. Че, пустовать, правильно? На этом Дискорде не написано, что он твой. В нем я вижу кровь. К спасению ведет он паству свою, кто честолюбив, тем не место в ночи. Блять, рифмы тут великолепные, конечно. Его смерть расколет руководство зомби. Нужно помнить, что твоя цель убить Роланда, а не остальных. Короче, одного только Роланда. Остальных можно не трогать. Ну а мы не из робкого... Ой, слушай, огонь все больше и больше, правда, горит. Так и весь дом по пизде пойдет. Вот он, Роланд. Шапка блатная у него, конечно. А, это кепка 2К. Рэпер. Рэпер Роланд. У нас на каждом этаже стволы, жнец, иди домой. Ты сейчас у меня пойдешь домой. Чего? Кто там еще подписался? Что-то я то ли пропустил, то ли что? Или вы не мне? Так. Смотрим, что тут есть. Ой, какой здоровый молоток. Вот это оружие для меня. С этого и начнем. Бам, блять. Сейчас, сейчас. Дружище. Сюрприз. Отлично. Так. Ну-ка, а кто-нибудь еще не хочет зайти сюда как-нибудь? Сам-то я побаиваюсь, конечно. Так, ну этих нельзя агрить, это меня убьет. Давай так вас тогда.
Отлично, блядь. Классно. Все время буду с этим ходить теперь. Так, а где Роланд? По сути, мне больше никто не нужен. Может, как-нибудь можно сразу до него? Да вряд ли. А, или вот дробаш еще есть. Что мне выгоднее? Не, пистолет нужен. Никто не видит, никто не видит. А вот тут увидит. А, свет можно выключить. Нихуя себе, вот это дела. Без света как? Не стреляй. Давайте, идите по очереди. Ну, приятнее. Ну, конечно. Ну, это что ты не входишь-то, Почему он не пошел? Услышал, может, меня? Ну, тогда, блядь, так тебя убью. Ой-ой-ой. Аккуратно. На, нахуй. Следующий. Да что ты какой-то ничего ты не поймешь, откуда, блядь. Давай заходи. Ой, блядь. Слушай, дружище, ну я к тебе не хочу идти, давай. Во, молодец. Так, что тут еще? Вот этого надо убирать. Блядь, что-то всех уже приходится убирать. Вроде не обязательно Роланда, а вроде а как? Как пройти? Они же не дают пройти. Так, дружище, давай, ну мужик, ты чё, дурак? Чё-то засмотрелся в стенку, залип. Ты под наркотиком, что ли? Ой, осуждаю. Так. 2 башки. Они меня не видят, правильно? Правильно, отлично. Смогу я их по-быстренькому? Одну точно, а вот вторую не уверен. А может сверху? Слушай, она вот куда смотрит? Блять! Тихо! Кнопка залипла. А, Роланд, может ты придешь? Ты меня спалил или что? Или ты сыкло? Ну-ка, смогу я? Ага, один есть. Второй есть, все. Не так уж сложно оказался. Стример, чатный, читать. Чё? Я читаю. Я просто... Мне похуй. Подошел, ебанул чел, ни за что не прошло. Ну, стихай. Нет. Это он заслуженно. Он меня тоже хотел убить. Помышлял, по крайней мере. Может, так со стороны и не казалось. Но мыслишки у него такие были. Звезды вместо мата. Что? Какие звезды? Ну ладно, разберетесь. Так, Роланд. Тут меня никто не видит. Ага. А что еще есть? Ну, никаких звезд, все нормально у него там. Так. Нет, то, что можно убить только Роланда, а всех остальных не убивать, мне кажется, это байт на дурачка. Мы не из таких. Мы сейчас всех ебанем. Но я что-то сомневаюсь. Да сдохни ты чё, блядь? Конченый. Вот этот сразу не стал сопротивляться. Вот это молодец. Так, кувалду. Кувалду, наверное, все-таки надо выбрасывать. Да выебываемся мы с ней. А, вот еще есть пушки. Все. Какие-то нахуй ножи, кувалды. Так, чё, Роланд, может тогда и тебя уже? Есть еще кто-то в комнате в этой? Желательно поточнее знать. На экране все ок. Я жопку призвал. Из ада? Он все-таки сдох? Так.
тебя желательно убрать. Но если я тебя уберу, мне пизда в этот же момент, насколько я понимаю. А что делать? Может, в спину Роланду шмальнуть пару-тройку раз, а там будь что будет. Тогда, наверное, будет безопаснее. Все. Так, ну еще ему можно в спину пару раз шмальнуть так-то. А, вот мы его отвлекли, эту сейчас спокойненько убиваем. Блять, и этих теперь надо спокойненько убивать. Ага. И ты давай, дружочек. Тут ничего страшного не происходит, заходи, не бойся. Ага. Так, и молоток остался у нас. Подожди, стой. На что я поменял? Вот так. Обрез. Роланд, ты где? Куда пропал? Ой, Роланд, ты гуляешь по комнатам? Изучаешь? Так, мне что-то не нравится, как ты стоишь. Че, молотком в тебя может кинуть издалека? Или ножом? Так, ну-ка давай на развороте, когда он спиной будет. Но, блядь! Вот, вот оружие для Роланда. Ждем. Эй! Блядь, хитрец, он увернулся, видели? Последний момент, скотина. Ты куда пошел-то? Ты куда пошел? В обход, что ли, со спины хочешь зайти? Так, нужна какая-нибудь пушка дальнобойная. Сколько у него хп бы знать? Сережа с крыльями, с мощными руками. Ой, не знаю. Стихай. А можно с тем и с другим? Желательно, чтобы все присутствовало. И с пивом? Вот, Серафим. Хорошо знает стримера. Так. Слушай, ну с 2 патронов он должен отлетать. Правильно я понимаю? Как, тут отмычкой? Нет. Роланд, очень надо, чтобы ты отлетел с 2 патронов, иначе я все проебал. Роланд, пожалуйста. Да, он это сделал. Хорош. Так, возвращаемся к машине. А где машина-то? На крыше, что ли? Я с крыши пришел. Где машина? Вот она. Слава богу, блядь, так не хотел я это все заново проходить. Поехали. Все задания Zombie Kings. Отлично. Да, Серафим, ты что думал, блядь? Я сознанием дел подхожу к всему. Чак, разгораясь, оживает. Как свет луны, коснись, нет тепла. Вампир Кагал, что у них за дела? О, смотрите, с рифмой в этот раз. Кросс, как говорят, за предательство любимого человека, они гораздо опаснее зомби. Каждый выстрел на вес золота. Не понял, почему. Свое отражение, молвил Чак, помню, что ты не такой, ты не из нежити. А я, кстати, очень похож на нежить. Да, приблизить нельзя. А где зеркало? У меня есть зеркало? Вот оно. Зомбари, может, не отражаются? Ой, зомбари эти вампиры. Так, следующее. Тысячелетние аристократы. Тут да, тут сюжетка. Я в прошлый раз я сейчас фальсификатор поставил. В прошлый раз я не стал заморачиваться. Тут у них, по сути, своя какая-то мафиозная там жнец, что прям с косой и в балахоне. Нет, я пока без косы. Он придет. И за вами. Да, я за всеми, блядь, приду, сучары, молитесь. Тут прям целая мафия, там торговля наркотиками, еще что-то осуждаю. И потихонечку я к самому верху иду. Все, круче, круче и круче боссов выхожу. Ой, кстати. А я вот помню, вот эти вот, они особо на меня не реагируют, да? Да, им немножечко похуй. Но вот это вот мне начистят, конечно, если заметить. Undertale.
Ой, может быть, будет и Undertale даже стихай. Может быть, даже после этой. Это посмотрим там. Вообще у меня другие планы были. Ну будет, обязательно будет Undertale. Ты все равно не хочешь его проходить. Кто-то же должен это сделать. Так, и чего, я сейчас зайду. Блять! Дверь сама открылась, я не открывал ее. Так, и что, вы тут будете тусить теперь до конца? А, да на каком аукционе? Нет. Я, может быть, если кто-то это... Спрошу в чатике в каком-нибудь. Не, аукцион не будет. Да, и им похуй, они будут тут тусить. А вот эта вот пизда, она как на меня отреагирует? Блять, плохо, очень плохо. Ну ладно. А, вот вентиль. Сразу так. О, удобно вам? Ребятки, видели, сидят вниз головой, блять, австралийцы, что ли? Так. Ага. Что-то я не вижу, куда идти. Так, этот тоже с пушкой, этот будет стрелять. Что, конечно, не хочу, стихай. Что, конечно, не хочу. Так, я что-то не понимаю, с чего тут начать. А, вот эти, они меня сейчас не увидят. Правильно? Да. Правильно. Вот если я стрельну по вот этой подружке, как себя поведет вот второй? Он прям с потолка будет по мне стрелять или спрыгнет? Ну, сейчас узнаем. А! Вот так он себя поведет. И ему похую. Просто, ну, как будто ничего не случилось. Не хочу играть в Undertale. Кто? Блять, стихай. Вот это я отвлекся на чатик. Не хочу играть в Undertale, потому что ты не заказываешь его на аукционе. А, ну стихай, на аукционе у нас и поинтереснее есть вещи, сам знаешь. Там уже не до Undertale. Давай, давай. О, нихуя себе, только что со мной сидела, блядь, на диване, а тут... Может, сама упала. Сразу начинают панику наводить. На потолке, знаете, очень тяжело. Чем она там, блядь, держалась, по-вашему? За что? Тихо, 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 тихо! Скотина. Так, что там, не туда, вот туда. А, стоп, а куда ты? Вот сюда. Так, это высокий. Блять. Блять, блять! Хорошо. Хорошо, что вас ни на одного больше оказалось. Тихо! Да что вы за люди, блять, такие... Можно поспокойнее как-нибудь чуть-чуть. У них диглы, да. Так, по идее, мне на всех должно всего хватить. Если что, вот еще будет. Давай. Хорошо. Кто-то еще? Закрой. Ага. Подберите ключ карты. Вот у тебя ключ карты, насколько я понимаю, да? Ну-ка, отвернись. Ну, не смотри. Нет, дольше не смотри. Хорошо, нормально. Так, одна есть. Еще нужно... А, еще вот у этого типа. Хм. Хма. А как туда? Можно вот этих двоих убрать. А нахуй они мне нужны вообще? А, с этой стороны заходить удобнее. Да. В этом что-то есть. А, подожди, может как-нибудь вот тут вот можно?
Нет, тут плохо. Ладно, давай отсюда. Так, они высокие, по ним пиздец неудобно стрелять. Не, нормально. Летают. Как миленькие. Ну-ка. Стой! Патронов нет! Так, надо что-то решать с этим. Так, подожди, патрон-то я возьму. Но они все сагрятся на меня за то, что я ее убью. Или им похуй. Давай посмотрим. А, так вот, я могу выйти просто. Действительно, что-то я... Так, а вы куда? Ой, блядь, вот совершенно вы тут не нужны, ребята. Ага, сойдет. Так, что там дальше? Куда-то все посъебывались. Стой, тихо. Тихо. Все, я пошел. А, подожди, так ты мне нужен. Куда я пошел? Дружочек. Ну чё ты, блядь, туда-сюда, входи или выходи. Конченый. Так, и еще есть. Это еще не все. А, у кого еще-то? А, внизу там в клубешнике еще один, блядь. А я не знаю, как на меня клубешник будет реагировать. Нормально, нормально, все отлично. Так, вы открываете сейф, внутри не густо. Конверт. Конверт, пачка денег, наверное, выручка с клуба. Ну и все, и пойдем. Все. А, нет, надо еще информацию. Конверт, листок с датой. Через 2 недели адресом этого клуба. Похоже, это важно. Все, цель выполнена. Отлично. Отлично. Можем ехать. Одна даже продолжила танцевать. Да, они какие-то... Я не просто так они туда пришли. Креселка. Опять как-то не сильно огонь горит. Человек, разгораясь, оживает. Больше и больше, так можно еще. Сколько же трупов забывших про смерть. Дробовики полезнее всего возле дверей и проходов, где враги не успевают среагировать. Да, это понятно. Так, очаг горит. Повезло, повезло. Тысячелетние аристократы. Люксен. Тенебрис. Угу. О, мое любимое. Мое любимое. Все смотрят. Внимание. Плюс еще одна фобия вам. Так, это надо как-нибудь желательно бесшумную я. Так, что делать? Блять. Хм. Чё-то как-то выглядит не очень, если честно. Что смотрел перед тем, как убил? Как то, на что она на толчке сидит, да? Я еще, у меня в прошлой части уже так было. Я там протестировал эту методику. Бесшумного убийства. Бесшумного стыдного убийства. Ой. Кажется, я привлек немножечко их внимание. Ну-ка, а твое привлек? Нет. Блять, встала с толчка. Просто спаслась от позорной смерти. Так, ну будем теперь жить вот в 2 толчках. Насколько я понимаю, правильно? Они же не уйдут отсюда.
Между ног или куда ты имеешь в виду? Ну, чуть-чуть, да, там волей-неволей заметишь, стихай. Это вот тут не показывают, как все резко происходило, но это же, знаешь, это же как-то, ну, поступательно. А, может он просто стреляет оттуда снизу? А может быть и действительно, ну, забирается в человека, разрывает его изнутри. Так, все, мне пизда. Ну-ка, давайте с толчка в толчок. Быстро, быстро. Блять, не успел. Хуйня. Не очень хороший план. А как тогда? Что-то я не понимаю. Чего-то я, кажется, не вижу. Хм. Эй, тихо! Тихо! Блять. А, слушай, этим тусовщикам вообще на меня до пизды такое чувствую. Давай попробуем. Угу. Кто-то сагрился? Да, кто-то сагрился. Блять. Хорошего в этом мало. А как стрелять-то по тебе? Надо было сразу валить. Подружка, так ты удобно сидишь, ты будешь каждую игру первую умирать без обид. Тут просто невозможно тебя не убить, блять. Так, что мне надо? Устранить оставшиеся цели 16. Блять, а ты можешь? Ага, спасибо. Да, сдохни. Так, что дальше? Сколько у меня патронов? У меня патронов нет, ни хрена. О, можно вот эту вот сейчас. Ой, не-не-не-не, сюда нельзя. Так, у меня один патрон. За этот патрон я должен найти пушку. Ну так не получится. А, вот пушка. Успею я, смогу? Давай, быстренько. Тук-тук-тук-тук-тук-тук, беги, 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 беги. Ну, молодец. Так, ну вот, уже получше. Ты мухожук стихай? Что ты бабу с толчка на толчке не трогаешь? В смысле? Как не трогаю? Это моя недоработка, сейчас исправим. Сейчас, прошу прощения, действительно. Действительно. Все, извиняюсь. Все ради этого и пришли, а я тут как, я не знаю. Так. Что дальше? Стихай, все нормально? Можем продолжать? Все, я дальше пошел. Че, кто-то не выдержал, нервы не выдержали. Может она, слушай, может она на толчке сидела с телефон мой стрим смотрела? Во-во-во. Так, кто следующий? Кого дальше-то, блядь? Я не понимаю. Что-то как-то без патронов мало. Эта пушка, она не точная. У меня сейчас все в молоко пойдут патроны с нее. Ну, стихай, ну кто знал? Ну, в следующий раз оставим ее.
До конца, по крайней мере. Последняя будет. Так, вниз. Кстати, имеет смысл вот эту вот убрать. Но он стоит вроде какой-то безобидный. Не, ну это сейчас он безобидный, а в самый ответственный момент придет пизды мне даст. Надо убирать сразу. Только как-нибудь аккуратненько, чтобы никто не сагрился особо. Блять, ну плюс-минус нормально. Куда ты? Ну и давайте вы все остальные. Давай, чё ты встал, блядь, иди. Ага, и ты тоже давай. Алертов? Стихай. Не знаю. Вот это вот. Вроде мы настраивались с тобой еще тогда. Больше я с тех пор ничего особо не делал. О, боевой дробовик, ништяк, пизда вам, ублюдки. И еще один боевой дробовик. На рейд был алерт. На рейд у меня вот в чатике что-то... А, алерт ты имеешь в виду на стриме? Подписку не видел. Да я тоже, я вообще нихуя не видел. Я как бы это... Блять, ну надо заходить и хуярить их. Но она сейчас так быстро на меня прыгнет, я уверен. Так будет обидно умирать, очень не хочется. А, подожди, вот такая есть. Блять, без патронов. Ладно. У тебя, по идее, звук должен быть. У меня был звук на рейд, стихай. У меня в чатике появился звук какой-то. И, ну, сообщение было в чатике. А больше ничего такого не было. Вроде бы. Стихай, давай, делаем ставки. Как ты думаешь, я их или они меня? Пока делаете ставки, небольшой перекур.